Давайте продолжим нашу пресс-конференцию. Это, Все, как всегда. сначала короткий комментарий, а потом вопросы для журналистов. Давайте сразу про Еврокубки, наверное. Или попозже. Я не против. Нет, на самом деле, сегодня игра, я думаю, ну, мы сегодня оказались сильнее Черноморса, думаю, заслуженно. Мы стремились к этой цели. Я могу сегодня сказать о том, что поставленная Задача перед командой выполнена. Сегодня мы решили на 100% попадание в Лигу Европы. Точка. Ставилась руководством клуба, это и Константин Валентинович, живого, нашим почетным президентом. Ставилась задача президентом клуба Олег Меданович Бабаевым, к сожалению, которого с нами нет. И я хочу отметить, что весь чемпионат мы проводили в память. Олега Медановича Бабаева. Он навсегда в наших сердцах, и он на, небесах, я уверен, он сейчас радуется за нас. Что касается дальнейших планов, мы чемпионат еще не окончен. Мы готовимся, сейчас приступим подготовка к заре. Матч обещает быть очень интересный. Наверняка тренера зари ставят задачу обыграть Орскву. Я не открою секрет, если скажу о том, что мы поедем тоже, постараемся обыграть Зарю. Заря прекрасный соперник, замечательная команда, симпатичная команда. Мне она в этом сезоне очень нравится. Она показывает футбол, она достойная команда. И то, на каком месте находится сегодня, Заря, я считаю закономерно. Поэтому матч обещает быть очень интересным. И мы уже с завтрашнего дня приступим. Ваші питання, будь ласка. Василь Вікторія, так. Так, Володя, головний час спочатку потім. Василь Вікторія, сьогодні команда ще встановила рекорд абсолютно для цього, де довго шоспро перемогу. Скажіть, будь ласка, для вас вже не як а як для тренера. Що там є процедурання будь-яких років, матчі? Не секрет, Ну, вы знаете, я молодой начинающий тренер. Мы поработали два года почти. И если вы заметили, команда существенно изменилась. Я имею в виду в кадровом и там по составу изменилась. Если раньше говорили, вот там чья-то команда, то сейчас команда изменилась. И мы тоже, я, мы тренерский штаб, я отвечаю за весь тренерский штаб, потому что мы вместе работаем. И мы прошли путь, я где-то оббил шишки, я получил дозу критики, я делал какие-то ошибки, я какие-то правильные моменты делал. И это будет продолжаться. С каждым днем опыт только наращивается. Скажу больше, благодарен учителям, хорошие учителя у меня были. Мы с некоторыми людьми сейчас общаемся, они подсказывают, корректируют. Мне интересно выслушать правду со стороны. Я не стесняюсь этого. Мне интересно это. Мне надо еще расти как тренеру. Нам всей команде нужно расти. Но важно то, что с самого начала команда поверила в тренерский штаб, поверила в меня. Мы нашли общий язык и мы шли вместе к этой цели. Поэтому я благодарен ребятам. Это это заслуга футболистов сегодняшнего успеха. Это заслуга тренерского состава, админ состава. Это заслуга всего клуба, это заслуга всей Полтавы. Мы благодарны болельщикам сегодня про такой поддержки. Мы Низкий поклон за эту поддержку. Ультрас, автофаны. На протяжении всего сезона нас поддерживали люди, те, которые в нас верили. Верили до конца, верили даже в те моменты, когда были неудачи. Но я не хочу говорить, что у нас какие-то там громкие неудачи были. Если мы начинали сезон, так у нас есть причины на то. У нас ряд игроков. Женя Ткачук, после операции мы на сборах зимних были. Значит, Олег Мищенко э, травму получил. Значит, Игорь Пердута после тоже хирургического вмешательства он восстанавливался. Янузи э, и ряд других игроков, которые выпали. Поэтому мы подходили, у нас начало сезона, это мощный шахтер, который готовился к Лиге Чемпионов. Это и Киевская «Динамо», это и Днепр. Я говорил о том, что мы не были там мальчиками для битья, даже при том счете, которым мы проиграли. Мы выгляда... ну, смотрели солидно, мы старались все равно играть в тот футбол, который мы верили в то, что мы все равно наладим, все равно пойдет. Неудачи можно считать поражение от Олимпика, от того, что в кубок, вылетели с кубка. Ну, тут есть и свои плюсы. Ну, и, значит, где-то где, -то, где -то нам помогло в этих играх, как бы мы на кубок распылялись, и чего-то не хватало. Ждем в будущем, тоже мы верим, надеемся, в этих, в этих ребят, которые шли к этому, каких-то больших, грандиозных приобретений, вы понимаете, что их не будет. Мы были, я встречался с почетным президентом на неделе, и мы обсуждали, поднимали вопрос по приобретению Ибрагимовича, но пока мы это отложили на чуть-чуть поздний ствол. Поэтому мы сегодня работаем, это первое, значит, сохранить тех ребят, костяк команды, которые у нас. И, конечно же, появятся новые исполнители в нашей команде. Об этом рано сейчас говорить. Сейчас нам еще будет внутри коллектива, внутри команды собрания, еще будут индивидуальные беседы, с кем не беседовали, с кем не проводились беседы. Работы очень много, головной боли тоже очень много. Но мы к этому и шли, мы, мы понимали, куда мы идем. Поэтому мы будем стараться, и я думаю, я удовлетворил ответ на ваш вопрос вернемся к теме Еврокубка. В следующем сезоне в международные встречи. Надеюсь, их будет много, они будут интересны. Вопрос следующий. С кем из европейских команд или из европейских тренеров, может быть, лично вам, как молодому наставнику, хотелось бы сразиться в следующем сезоне? И почему? Ого-го, Да мне тяжело сейчас о чем-то говорить, понимаете. Нам надо переварить вот это внутренние вопросы. Сейчас у меня, я как-то и не думал даже, с кем бы я хотел встретиться. Мы хотели сохранить состав, немножко подкорректировать, немножко создать конкуренцию и достойно выступать в еврокубках. набираться, я бы сказал, набираться опыта, потому что у нас руководители амбициозные, они не хотят делать шаг и потом три шага назад. Мы хотим это поэтапно все проводить, мы хотим закрепиться, мы хотим смотреть в день завтрашний, мы стараемся это делать. Что-то получается, что-то не получается у нас много критики со стороны вашей тоже мы пишите в этом газеты ну это ваше право где-то заслуженно вопросов нет я просто меня беспокоит больше потому что все все время что-то где-то кому-то надо вокруг команды вьется такой шлейф идет за команду кто-то решает то какие-то э, непонятные э, вещи происходят из не из внутри команды, а за командой. И такое впечатление, как будто кто-то пытается там руководить или там команда. Этого никогда не будет. Здесь есть кому руководить, и слава богу, мы пока справляемся. А если кому что-то не нравится или кто-то э, думает, что что-то надо поменять, мы готовы, мы открыты перед всеми. Подскажите нам мы прослушаемся к вам если мы посчитаем нужно что это именно так надо мы сделаем помогите подскажите никаких вопросов но в коем случае мы мы повторюсь мы все вместе и шли по этому пути и немножко надо быть патриотом полтавы и помогать помогать руководителям города тоже, я считаю, нужно контакты какие-то иметь и с клубами. И много вопросов решалось бы проще, если бы руководители города нашего и шли навстречу. Ну, к сожалению, пока таких тесных связей у нас нет. Это очень и очень плохо. А с кем, с кем попадем, с тем и увидимся. А кто из ваших потенциальных соперников вам импонирует в европейском футболе? На, на данный момент мне, у меня нет ответа на ваш вопрос много хороших, интересных команд, и кого-то выделять. Не, люблю, мне, мне нравятся германские чемпионаты, мне нравятся испанские чемпионаты. Просто они играют в футбол, и я, наверное, так же само, как и вы, когда смотрим и получаем удовольствие от этого. Но мы ворскла, и мы тоже поэтапно, пошагово идем к каким-то своим целям, наработки какие-то осуществляем. И очень рад, что команда не каждый год забивает больше, чем пропускает. Команда не каждый год делает какие-то там, ставит рекорды. Это опять же заслуга всей команды. Мы на этом не будем останавливаться, мы будем стараться идти дальше, чтобы радовать вас, радовать всех поклонников Полтавы. Что да, да. да. вот прогноз, Я не, люб... я не люблю, не, не, не. Я... я не люблю давать прогнозы. Я вам скажу только то, что что я лично наша вся команда, весь город, вся страна наша будет болеть и переживать за Днепр. Поэтому я не люблю давать прогнозы и не люблю, когда я вы, перепут... вы перепутали. Я не по этим делам. А почему? давай Вікторович, після того, як завдання виконане, для оберевальників зараз найважливіше будує, де команда буде грати. І є загроза, що Полтавічок будуть Що Щоб говорять про це самі футболісти в команді, і на що ви готові як тренер і клуб, зробити все, що федерація, ВІФА це ж таки дозволить грати в Полті. Поверьте, мы делаем все возможное, и руководство клуба делает все возможное, что от нас зависит, для того, чтобы мы принимали именно в Полтаве. Были тяжелые времена, но здесь именно решили в Полтаве проводить Суперкубок, если вы помните, Динамо Шахтер. Полтава, наш стадион имеет небольшой, но опыт проведения европейских турниров. Поэтому знаете, есть вопросы, получается, во многом помогает телевидение. Вот флеш-интервью, футбол 1 плюс 1, 20, цыганик, Денисов. Если бы они не показывали и не говорили это, то получается, это никому не надо. Нет, мы бы эту тему поднимали, пусть тоже думают и помогают и в Федерации футбола, и в премьер-лиге. Пусть отстают, тоже мы член страны нашей, мы также имеем право, и вся команда, ребята, мы, Ворскла, руководство, мы просим чтобы мы принимали именно здесь. Почему нет? У нас тут тихо, спокойно. Ну, да, скоро мир наступит, дай бог. Чтобы на, на Донбассе, нашей стране, мир наступил. Сделали дороги. Вот в Полтаве сделают дороги, вообще будет чудесно. Особенно на базе, когда мы едем. Это же вообще катастрофа. И я думаю, тут дороги сделают вообще европейские города. Что нам еще надо? Стараемся, надеемся и верим в то, что мы будем принимать дома все-таки. Спасибо.